Здравствуй, бабка. Здравствуй, дед. Я пришел к вам на обед. Что у вас есть там в печи? Все давай, на стол мечи, щи погуще наливай. Не забудь про каравай и картошечку в мундире. Нет ее вкуснее в мире. Огурцы, грибы, капусту. Все летит с заушным хрустом. Ставь на скатерть самовар. Чай с трав, природы дар. А как пахнут пироги из заморской-то кураги. Как я вас люблю, родные, бабка с дедом, дорогие. Часто вспоминал я вас, запах дома, хлебный квас, старую заваленкую, и на ней вы в валенках сиживали по весне, прислонившись к стене. И на солнышко блестели старые выцветшие шинели, орденов, медалей ряд. Мне о многом говорят. Отзвуками той войны пулями повреждены. В дом вхожу, и тишина. Фотокарточка в стена. Нет ни бабки, нет ни деда. Лишь медали за победу потускневшие лежат, шкафчику принадлежат. Здравствуй, бабка. Здравствуй, дед. На кровати старый плед, выцветший за много лет. Стол, у печки табурет. Ничего не изменилось. Все как прежде сохранилось. С фотографии глядят бабка с дедом. Добрый взгляд. Извинения будто просит, не накормят внука, гостя. Я вас помню и люблю. С ними молча говорю. Растоплю подругу, печку и зажгу с молитвой свечку. Помолюсь перед иконой, на колени преклоненной, дом прогрею, не спеша, и согреется.